Всем привет, друзья! Мы решили отправиться на семейный пикник. Даже собаку с собой взяли. Попробуем доехать до речки. Пока что сухо. Вроде бы проезжаем. Давай-ка трубку своим ходом, да. Что-то мне кажется, что до речки будет не доехать. Там, наверное, вода разлившая. Здесь на горе сухо и хорошо. Сегодня, друзья, я как-то думал, что у меня не особо хороший день. Кленового сока я раздобыть не смог, машину посадил в поле. И как-то с этими мыслями я возвращался из Пушкинских гор. И вдруг вижу, по полю ходит аист. И у меня сразу поднялось настроение. Вернулись птицы, это же хорошо. Рецепт достаточно простой сегодня. Огонь, дым, мясо, хлеб. Жару, к сожалению, вроде маловато, но ничего, я думаю, дойду. Сегодня ужин у нас сосиски. На улице. Да, прекрасные сосиски опочинского изготовления. Частная мясная лавка изготавливает эти сардельки. Это свиные. Сосиски, сардельки, не суть. Приятного аппетита, семья. И тебе тоже. Подушечка выставить будете?
другие новости нашего переезда, нашего канала. Сохнет очень быстро у нас. Прошло буквально несколько дней. Мне даже это как-то непривычно, что ли. Всего лишь за несколько дней все взяло и высохло. Где еще вчера ходили в галошах, сегодня уже ходишь в тапочках. Быстро все обдувает, хорошая погода стоит. На днях взял ножовку и пошел опиливать лишние сучки, паразитные ветки на яблонях. Приготовился, что работы будет много, но на самом деле, когда поближе познакомился с нашими яблонями, понял, что предыдущие хозяева очень хорошо за ними следили. И работы, в общем-то, набралось лишь на 2 охапочки небольшие. Отнес их в помойку, и яблоньки выглядят теперь вот так вот наши. Самая большая наша яблоня тоже подчищена. Муся очень любит лазить по деревьям у нас. Оп-оп-оп, даже не успеть за ней. Мусь, не страшно? Лазит по яблоне, по вишне. Это Егорка как-то ее маленькую, еще она совсем-совсем маленькая была, я даже чуть ругался на него. Затащил ее сюда на эту яблоню, лазили здесь вместе. И у нее, видно, это вот как вот, ну, запомнилось, что ли, ей. И она теперь очень любит лазить по деревьям. О, все. Что-то исследовала, там спустилась. Теперь мух будет ловить. Такая серьезная. Мотылька тут дома поймала. Причем поймала практически у потолка. На шкаф запрыгнула и там его настигла. Так что дома мы можем быть спокойны. Мухи и мотыльки нас не потревожат. У нас есть замечательный охотник. Вернемся к более серьезным делам и вспомним о том, что несколько дней назад в прошлом видео я захотел сделать скворечник и отправился на следующий день за досками. Но здесь оказалось все не так просто. Широкую доску, а мне нужна была 200-я доска шириной 20 сантиметров, просто так приехать и купить нельзя. Ее можно только через заказ. И то далеко не все берутся ее здесь выпилить. Объясняют это тем, что лес плохой и возиться не хотят. Ну и из-за 2 досок, которые мне нужны, опять же, тоже никто заморачиваться не хочет. Но совершенно случайно мне дали телефон мужчины. Я познакомился, а оказался отличный мужик. Я объяснил, что мне нужны на подделке. И по заказу через 2 дня я приехал за досками. Ну, друзья, как известно, сказка быстро сказывается, а дело делается быстро не всегда. Заготовки на скворечник я уже выпилил, но доска очень сырая, и для того, чтобы все сколотить и ничего не разошлось, не разорвало, нужно сначала немножко ее подсушить. Вот она и лежит у меня на солнышке. Нужно хотя бы дня 3, чтобы полежала. Здесь на солнечной стороне бани у меня тоже лежат доски, сушатся из той же партии. Я заказывал 2 6-метровые доски. И опять же спасибо человеку, что он выпилил именно тот размер, который было мне нужно. Толщину я заказывал 35. Эта доска мне также послужит еще и для постройки скамейки. Конечно, для скворечника 35 это многовато, но для скамейки то, что надо. Также можно вскользь упомянуть о том, что буквально вчера начал какие-то работы по постройке теплицы, но поэтому будет отдельное видео. Сегодня просто упомяну, что вот приступили к постройке. Она будет стоять вот на таких сваях. Несколько их уже забито. Некоторые я только поставил. О, мой помощник пришел. Ходит с нами как собачонка. Интересно. Привыкла, видно, так к людям, к нам. И все время с нами. В общем, по теплице пока что вот так вот. Начал буквально вчера. Поэтому особо рассказывать нечего. Но дождитесь отдельного видео. Все будет рассказано подробно.
После того, как МТЗ-82 достал мою машину и меня из поля, мы с Егорушкой ее очень хорошо отмыли. И теперь она более-менее пристойно выглядит. Не знаю, друзья, я, наверное, не смог бы без машины. Вот, ну, мне кажется, вот, чем бы я занимался? Вот, да, занимаюсь такой ерундой, мою машину, но мне интересно вот возиться со всем вот этим автомобильным, не знаю, там, менять колеса зима-лето, менять масло. Вот это обязательно должно быть в моей жизни. Вот, и я тут этим наслаждаюсь. Ну вот, чисто наша машинка. Будем еще колеса менять.